За окном удивительно бабье лето, на душе глубочайшая осень. Я хорошей пыталась быть очень, но больше не чувствую света. Если спросят вино или кофе, ответ войну виски со льдом. Все хотят быть согреты теплом, ну а я хочу быть на Голгофе. Я мечтала на всю жизнь с одним, но не помню вчерашнее имя. Выдыхаю опять клубы дыма, еще за вечер, конечно, за ним. Раньше звали мой ангел, котенок, теперь конченый сукой и стервой. Но стала для всех я вдруг первой, сексуальней, когда как чертенок. Я солгу, сказав, что не нравится та броня, в которую я оделась. Я под нею достаточно грелась. Но как от нее избавиться?